Почему нельзя чихать с открытыми глазами? Правда ли, что они могут вылезти? Но перед этим завтра ты получишь хорошую новость, и тебе повезет, если поставишь лайк этому видео за 3 секунды и досмотришь его до конца. Если чихнуть с открытыми глазами, могут ли они выскочить из глазниц? При чихании давление рассредотачивается в носовых и пазушных полостях, не затрагивая глазницы. Глаза надежно удерживаются крепкими мышцами. Хотя большинство людей инстинктивно закрывают глаза, чихая, российские врачи говорят, что открытые глаза не приведут к выскальзыванию. Не волнуйтесь, ваши глаза защищены даже при сильном чихе.